Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня речь пойдет про встроенную капсулу, сквозную, производства фабрики Luxfire. Что она из себя представляет? Она представляет из собой металлическую конструкцию из 4 частей. Это 2 вертикальные стенки и 2 горизонтальные стенки. Они сквозные и ограничены 2 стеклами. Причем мы можем делать стекла как вот в предлагаемом виде вот такой ширины, так и глухое стекло, которое закрывает полностью стенку одного биокамина. Что это дает? Это дает большую безопасность и, соответственно, на выбор дизайнера, какую лучше применить конструкцию в том или ином виде. Давайте попробуем зажечь этот топливный блок в этой сквозной капсуле. Судить вам. На мой взгляд, когда капсула еще тем более задекорирована керамическими дровами, она выглядит вообще шикарно. И вот в данный вид капсулы, он, конечно, для таких мест, где хочется создать пространство и общий вид, чтобы просматривался в обе стороны. Размер данной капсулы: глубина 300 мм, ширина 1140 мм и высота 600 мм. Какие особенности при монтаже? Так как это сквозная капсула, то с обратной стороны накладываются специальные накладки в виде такой рамки, как вы здесь вот видите. Вокруг этой ниши, которая делается, не должно быть никаких электропроводов, каких-то легко воспламеняющихся материалов, розеток, деревянных изделий. И языки пламени поднимаются достаточно высоко и на самой высоте достигает 130 градусов температура. Поэтому прежде всего безопасность. Расстояние до телевизора по высоте должно быть не менее 1 метра. Шторы тоже 1 метр минимальное расстояние. От пола минимальное расстояние 15-20 сантиметров. Если вот прикоснуться рукой, я сейчас сниму перчатку, до стекла, то стекло, вот я вот рукой ощущаю, дотрагиваюсь, оно достаточно горячее, но не обжигает вот так, что как вот, знаете, как вот огонь, смола или что-то такое. Вот я провожу руку, но тем не менее горячо, поэтому для детей есть тоже определенная опасность, и нужно следить при любом использовании биокамина в этом виде или в другом. Мы отдельно еще снимем ролик про меры безопасности при использовании биокамина. В данной ситуации я просто рассказываю еще про особенности встроенной ниши. Давайте попробуем затушить, насколько это удобно. Кстати, вот особенности такие, когда вы декорируете керамическими дровами линию огня в той или иной капсуле, немаловажно оставлять место для кочерги, чтобы оно спокойно могло заходить. Если вы видите, у нас кочерги специально разработаны, наш Luxfire, они, соответственно, имеют здесь такие вырезы. Если эти вырезы вставлять в эти ползунки аккуратненько, то они достаточно удобно ими пользоваться. Топливный блок потушен. Кстати говоря, температура максимальной верхней панели 130 градусов. И после тушения, конечно, можно обжечь, если туда сунуть руку или дотронуться до дров, они достаточно серьезно нагрелись. Поэтому нужно дать время, чтобы это остыло как минимум 20-30 минут, и только после этого разрешается заново заливать биотопливо. Кстати, биотопливо мы рекомендуем тоже нашего бренда биотоплива Luxfire, которое мы используем во всех биокаминах. Оно производится на химическом комбинате, под него специально разработаны для нас технические условия, имеется паспорт безопасности, так что рекомендуем наше биотопливо. Оно у нас всегда в наличии.